была еще такая неприятность с задними тормозами, с барабанами. Вот они. В общем, когда нажимаешь на тормоз, в момент нажатия какой-то скрип был вот в этом барабане. Получается, снял барабан, всю это там стружку это все вычистил, выдал. И в ВДшке, и там все эти пружинки, все пропшикал, пробрызгал хорошо. Назад все поставил. И скрип пропал.